Сталин ввел понятие «враг народа». Этот термин сразу освобождал от необходимости всяких доказательств, идейной неправоты человека или людей, с которыми ты ведешь полемику. Он давал возможность всякого, кто в чем-то не согласен со Сталиным, кто был только заподозрен во враждебных намерениях, всякого, кто был просто оклеветан, подвергнуть самым жестоким репрессиям с нарушением всяких норм революционной законности. Мощная пропаганда, развернувшаяся после инициативы правительства, начала быстро давать свои плоды. Уже через несколько лет все государство было опутано паутиной предательства и откровенной лжи, запугиваний и доведенных до отчаяния людей. Система, созданная Сталином, натравила людей друг на друга, и они сами написали 4 миллиона доносов. Мне кажется, что так плохо, как сейчас, мы еще никогда не жили. Да ладно тебе, Кать. Он живой да здоровый, на том спасибо. Соседка-то наша, Людка. Взяла на соседей доносы написала. Людка? Донос написала? Квартира нужна? Нужна. Соседи нужны? Ну, конечно, числится. Враги народа, шпионы. Шпионы? Они шпионы? А она Да. тогда кто? Она меня еще домой к себе звала. Говорит, детей бери, соседи против не будут. А какие же там соседи? Хань, вот она молодец. И знаешь, что самое странное? Даже сердце не лопнуло. Вот так бумажку написала и все. Вспоминай, как звали. Думать только. Ого! Восхищаюсь. Угощайся. Хорошо живешь. Вчера продала маме золотое колечко, на все деньги продукты купила. А что делать? Говорят, живем один раз. Ужасно, конечно. Даже на этот один раз хлеба не перепадает. Мам, дашь кусочек хлеба? Конечно, солнышко. Жри. Спасибо. Солнышко, а откуда такие синяки? А, это я упала. А, упала. Ладно, иди. Донос. Хищение колхозного хлебом и избиение дочери пионерки. Дай куклу. Нет. Я потерплю и отдам. Нет. Ну, пожалуйста. Нет. Сама говорила, хлеба дома нету, а сейчас хвастается своей куколкой. Вообще-то вчера к папе приходили дяденьки, и он им сдал квартиру. И за это они ему дали много-много денег. Вот он и купил мне куклу. А, вот оно как. Могу ли я сохранить анонимность? Это Костылев Иван Романович. Вор, фальшивомонетчик, враг народа. Зачем ты это сделала? А затем, Машенька, что лучше стучать, чем перестукиваться. Но ничего, вырастешь, еще спасибо мне скажешь. Нас теперь, кстати, на отдых отправляют. Ну ты не переживай, он же у тебя профессор. Ему никто ни слова скажет. Может, он на пороге какого-нибудь открытия. Поэтому и не выходит на связь. Ты же знаешь, он всегда возвращается рано. На работе его нет, никто его не видел. А бабушка получила какое-то письмо и плачет целыми днями. И ничего не говорит. Ну вы не сгущайте краски, все будет хорошо. Я вижу, вам весело так, потому что с вашими родителями все в порядке. Никто не будет писать донос на продавца и домохозяйку. Оля, ты... Оля, не делай глупости, я тебя прошу!